Я твой самый давний сон посреди миров. Путаю тебя, я такой же, как и ты. Нас забыть нельзя. Ты и я растворюсь через окно светом. Буду снова ждать тебя где-то. Ты узнаешь сон в друзьях, в своих новых чужих снах. Будешь чувствовать всегда собою рядом. Приехали на учебную горку. Сейчас будем тренироваться. Поэтому мы с Колей будем смотреть, руководить. Коля будет мне подсказывать. И помимо тренировок, отмечаем у Юрия день рождения. Погода отличная, все хорошо. Так что все отлично. Будем учиться у молодежи. Да. Да. Где-то для себя будем что-то исчерпывать, да, что-то как-то. Все равно со стороны смотришь, оно. Виднее, да. Кто-то как-то бежит, кто-то. Бывают вот свои ошибки, ты не видишь, думаешь, ты все правильно делаешь. Давид, идем, пару слов. Со стороны видео посмотришь, думаешь, ну нет. В историю войдешь. Дядя Юра, день рождения. Да, поздравляю. Спасибо. Да вот мы смотрим за молодыми. Всем прекрасного воскресенья. Мы сегодня на тренировке. И сегодня день рождения у нашего Юрия. Юра, с днем рождения! Спасибо тебе за тренировки, за то, что научил нас летать. Очень благодарен. Спасибо, Юра. Ой, давай. Мне, наверное, видно или не видно, что я счастлива. Еще сегодня день рождения у дяди Юры. Это вообще... Я вообще рада, что я попала в этот клуб. И жду этих выходных с нетерпением, как говорится. Спасибо. Вот будущий чемпион Казахстана Алдияр. Поэтому... Всем Юру Мишке с днем рождения сегодня. Сегодня отметим, наверное, посидим чуть-чуть. Погода прекрасная, полеты прекрасные. Всем всего хорошего настроения. Всего доброго. Давайте. Что делать? Надо делать? Говорить. А что говорить-то? Говорим. С днем рождения. Дорогой Юра, поздравляем тебя с днем рождения. Желаем тебе счастья, здоровья, удачи во всем и безопасных полетов. Мы тебя любим. Ура! Ура! Нет, не вижу. Нет, колбу не ставили. Оттуда. А ветер какой-то, что я не вижу этот. Смотри, с какой скоростью. Смотри, что творит. Недолет. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, смотри, что слушай. Уважаемые друзья, сегодня у нашего Вершки Юрия день рождения. Поздравляем его от всего сердца, желаем ему здоровья, успехов и всего самого-самого наилучшего. Аликович, поздравляю вас с днем рождения. Желаю вам всего самого наилучшего, здоровья, долгих лет жизни, чтобы учеников было у нас в клубе еще больше, чтобы наш клуб развивался и процветал. Всем ура! А ну может то, что мы спросим нет? Давай, выбегай, кстати, можешь, не ложись. Попробуй развернуться к нему. Ну ладно, нормально, молодец. Правильно. Давай. Только? Молодец. Друзья, прекрасный день, но погоды нет. Надо только ехать в Рудник, потому что здесь уже погода скисла. А в Руднике, наверное, погода у нас замечательная. Наверное, 3000 можно набрать. Ну ничего, и здесь полетаем. Пойдем? Изменить очертания облика, так будет удобнее мне подняться в облака. И пусть все, что около, станет незыблемым, я буду лететь высоко, став невидимым. И пусть моим именем станет свобода, сожгут сомнения лучи восхода. Отпусти меня, прошу, не держи, хочу лететь, расправив крылья души.
Решив однажды стать искренним, испепелив мысли, я стал мистиком. Приснись мне, если захочешь быть со мной. Помни, поэт живет одной весной. Босой поросенец у тебя на руках. На нас смотрят те, кто на небесах. И ты уснешь, а я тихо уйду по воде. Один на один, как во сне. Глаза глядят, бежать туда без оглядки, наугад обманывая карты. Украдкой смотреть на тебя спящую, и снова в ночь прочь от настоящего. Дальше будет легче, успокой сердце. Но вместе ты слышишь, и это навечно. Я пробираюсь к свету через тернии. Если меня любишь, значит просто верь мне. Я грею руки у ночного костра. Кинь меня камень тот, кто без греха. На закате облака тонут в воде. Звезды ниже, чтобы быть ближе ко мне. Прочь от берега, по реке времени. Без парусов, доверившись течению. Плыть по звездам навстречу своей судьбе. Один на один, как во сне. Чувствами, как будто бы на родину вернулся.